загораживаем мне этот. Итак, так как колесо снять заднее практически невозможно, а это мотор колесо, а колодки визжат, надо как-то почистить. Вот засунул наждачку между диском и колодкой. И вот начинаем вот так вот ее дрочить. Колодку имеется в виду. Вот так мы ее сейчас наждачкой почистим. Подожди, что-то, по-моему, мало света падает, да? Вот так вот. О, видно, что наждачка грязная стала. Вот так. Отлично. А то, блин, чтобы добраться до колодок и чтобы их вообще снять, надо суппорт весь. Надо весь суппорт снимать к черту. А это, блин, вообще целая история. Тут и багажник надо откручивать, и все на свете. Вот такая вот засада с мотор-колесом на электровелосипеде получается. Так. Сейчас еще раз, секундочку, товарищ оператор. Так. Немного отпускаем. А то хрен засунешь. Во. Так. Во. Засунул. Немного поджимаем. Подтягиваем. Ай. И еще раз дрочим. Вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так, вот так, вот так. И можно вытягивать. Вот так. О, какая грязная стала. Наждачечка какая грязная стала. О, блин. Так, не очень близко, а то может быть. А то может не резко быть. Так, пока на стоп нажимай. Угу. Поближе вот так вот. Так, теперь я вот отсюда вот так вот. Теперь я засунул наждачку под другую колодку и также дрочим. Ну, какое грубое слово. Ну, скажем так, туда-сюда. Ну, в общем, дрочим, иначе не скажешь. Мастурбируем. Что ты сказал? Мастурбируем. Это что значит? Ты можешь по-английски, по-испански говорить, ну? Что ты? Мастурбар. А, понял. Так, теперь немножко... Подожди, немножко подтягиваем тормоз. Мастурбир. Schnell, schnell, мастурбир. Мало, подожди. Еще надо. Ваня, не надо по-немецки. То же самое по-английски можешь? Ух ты, перетянул. О, так хорошо пошло. Ой, как хорошо пошло. Ебона мать. О, вот там колодочка сейчас прям. О, вот так вот все. И вытягиваем. Вот так вытягиваем, вытягиваем. Вот так. Смотрим, что у нас тут. Ну, блин, вообще грязненькая. Теперь, наверное, надеюсь, будет чистенькая. Ну что, будем надеяться, что теперь выть не будет и визжать, как резаный поросенок. Это Шелуха. дурацкая, это, блин, дурацкий тормоз. Так, ну все, вроде бы, да? Ну, вроде все. Сейчас закручиваем и все.